Всем привет! Канал Пламя. Меня зовут Рамиль. Я из Арска, печник. У нас фирма называется Татарские печи. Вот, завершили объект такой вот, камин. Ширина метр, высота 80. Вот. Топку полностью покрасили огнеупорной краской. Тут у нас притоп с улицы освещили. Они закрываться будут декоративность шотками. Вот у нас двойной зуб. Так, главное заворачивается. Задвижка на цепи. Вот. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. Всего доброго.